Всем привет из мастерской магазина VeloJoker. В этом видео я покажу вам, как заменить колодки на гидравлических тормозах Tektor. Так, сейчас будем менять колодочки. Для начала откручиваем калипер с его посадочного места. Тут вы увидите шпильку, которая фиксирует колодки на одном месте, так чтобы они никуда не делись. Беру пассатижи и эту шпильку, вот она, которая фиксирует колодки, я ее вынимаю. Шпильку не потеряйте, она очень важна. Без шпильки ничего не получится. Колодочки стерты прям до металла. Так, теперь задача вставить новые. Вот эта рамка должна находиться по отношению к колодке вот так вот. Прижимаем их друг к другу и вставляем в калипер. Они сразу могут не захотеть вставиться, что-нибудь им там обязательно помешает, но вы уж постарайтесь. Все, вставились. Теперь вставляем шпильку обратно, чтобы колодки не проваливались вниз. Вставили шпильку и нужно загнуть ее длинный конец. Вот так вот. Все. Скорее всего, у вас, как и у меня, колодки будут сомкнуты вместе. Нужно их немного растолкать. И когда вы колодки друг от друга раздвигаете, гидравлическая жидкость из тормоза перетекает в расширительный бачок на ручке. И колодки относительно друг друга начинают находиться дальше. Так, в конце просто-напросто зажимаем тормоз и закручиваем крепежные болты. Калипер сам отцентруется по диску. Вот и все.